Все выезды, посещение лесов и пляжей запрещены. Накануне в Тюменском районе в садовом обществе «Солнышко» сгорели 25 домов. А тут эвакуация полная идет, потому что там леса горят. Была проведена масштабная эвакуация граждан из санаториев и больниц Вензелинского муниципального округа. Пожары в районе деревень Пышминка и Железный Перебор еще тушат с помощью вертолетов Ми-26, Ми-8 и Ил-26. На пожарах работает и военная техника. На помощь прибыли и пожарные десантники из Читы и Ямало-Ненецкого автономного округа. Сегодня губернатор региона Александр Мор облетит территории Ярковского и Вагайского районов. А в деревне Лаймы пройдут совещания по ликвидации действующих пожаров.